Можно перевести дух. Уже все сделано. Спасибо вам, ребята. Давайте пошумим для ребят. Это последний батл на сегодня. Битва черноземья. Можно считать удачно прошедшим этот батл. Сегодня мы увидели много вкусного и интересного. Но победитель будет один. Итак, судьи предлагают нам считать от 10 все вместе до 0. Я надеюсь, вы мне поможете. Начнем. 10, 9, 8.